Здравствуйте! В эфире Канашской студии телевидения «Вести недели». В студии Олеся Григорьева. В 2018 году завершились работы по строительству автодороги Аниш, протяженность которой составила 4 километра 364 метра. И сегодня она открыта для большегрузного транспорта. Автодорога проходит в обход города и связывает федеральную трассу А-151 с индустриальным парком моногорода Канаша. Сегодня автомобильная дорога по улице машиностроителей полностью соответствует всем требованиям, предъявляемым к безопасности дорожного движения. Установлены необходимые дорожные ограждения, разметка, дорожные знаки. Уважаемые водители автотранспортных средств, просим вас быть внимательными в местах пересечения с автомобильными дорогами улицы машиностроителей, 30 лет Победы и Янтиковского шоссе. В связи с вводом в эксплуатацию новой автомобильной дороги на существующих участках дорог установлены дополнительные дорожные знаки. Автодорога Аниш является главной дорогой. Для 3 семей города День защиты детей стал незабываемым. В торжественной обстановке из рук заместителя главы администрации Рината Алапова они получили сертификаты. Теперь семьи Никитиных, Михайловых и Маканиных стали счастливыми обладателями земельных участков. Об этом в сюжете Марины Бариновой. Маленькие канашцы с самого утра радовались прекрасной погоде. Возможности прокатиться на каруселях, попрыгать на батутах, поесть мороженое и сахарную вату. Те, кто постарше, смело брали в руки мелки и рисовали ими на асфальте. Конкурс рисунков, в котором призовые места заняли учащиеся Канашской детской художественной школы. Удивлял своей фантазией. На сером асфальте вдруг ниоткуда появлялись яркие красочные персонажи сказок, пейзажи и голубое небо. Торжественная часть по традиции собрала всех у летней сцены. В праздничной программе приняли участие школьники и воспитанники детских садов. Каждый из них со своим музыкальным номером. У нас внучка растет, мы танцевальные группы ходим. Дом творчества сегодня она выступает. Я рада, что сегодня такой праздник. Поздравляем всех детей с Днем защиты детей. Пусть они будут счастливы, пусть у них будет праздник всегда в жизни. Пусть чистое небо над головой мирное будет. Особенным стал этот день и для обладателей сертификата на безвозмездное получение земельного участка. Сертификат вручается семье Маканиных. Пусть мы уже давно выросли, но в душе каждого живут яркие воспоминания детства. Все мы помним вкус пломбира, шоколада и беззаботное время – каникулы. Наверное, каждый взрослый мечтает вернуться в детство. А для наших детей это вообще очень большой праздник, потому что детство – это, наверное, самый прекрасный период, когда все можно. Мы очень рады, что сегодня лето, погода нас радует сегодня. Можно позагорать, отлично отдохнуть, получить позитивное настроение, заряд бодрости. Территория парка была разделена на маленькие городки, в которых каждый ребенок мог найти для себя развлечения по душе. А это спортивные игры, оригами и многое другое. Самыми счастливыми в этот день стали родители. Ведь если счастлив ребенок, то счастлива и мама. Марина Баринова, Гузель Хамидулова, Елена Бладцева. Городской парк культуры и отдыха. Сильных и смелых ребят в ряды вооруженных сил Российской Федерации. В Канаше состоялась первая отправка. 10 солдат пройдут службу в Дальневосточном, Западном военных округах и Нацгвардии. Первые так называемые покупатели прибыли в сборный пункт еще в 5 утра. В армию сегодня направляют 10 ребят, 2 из города Канаша и 8 из Канашского района. Военный комиссар Юрий Барышов традиционно дал наставление и выразил слова поддержки. Я хочу все-таки при батюшке рассказать историю, когда открывали памятник в 2007 году. Батюшка молился на кладбище, и птичка, я так стою в военной форме, со мной рядом пограничник, и птичка полетала, надо вот фотографии обязательно, птичка села на правое плечо, где по поверье, по православным находится у нас ангел-хранитель. Поэтому, ребята, где-то 25 минут сидел, пока батюшка не закончил молитву. Что касается, будут трудности, что на гражданке, что в войсках, тем более там все с характерами, казармы, количество людей, будут трудности, друзья, товарищи. Приглашайте ангела-хранителя, есть такие зов: ангел мой, пойдем со мной, ты впереди, я за тобой. Аминь. Верующие, неверующие, все приходит со временем. Родители ваши будут молиться. Мы не зря приглашаем не для красивых словцев батюшку.
значит, они тоже самое молятся за военнослужащих. Вера и надежда всегда помогали военным преодолевать трудности. А трудности они будут. Хочется сказать, пожелать, чтобы они служили достойно, друг друга поддерживали, не забывали Господа Бога, когда мы с молитвой, всегда Господь помогает и защищает. И также, конечно же, в первую очередь, и не забывать о своих родителях. Всегда, тем более сейчас телефон отдают, то есть дают, надо созваниваться, чтобы они не переживали. Ну, надо защищать Родину. Конечно же, церковь всегда молится за государство и за воинствующих. Кто куда попадет, решают покупатели. Они тщательно изучают личные дела, обращают внимание на образование, специальность призывника, состав семьи, семейное положение, судим, не судим и многие другие аспекты. Они непременно влияют на род войск, где будет проходить служба солдат. После доскональной проверки содержимых сумок ребят переоденут в военную форму и посадят на поезд. Юрий Витальевич ответил на вопросы родителей и пожелал молодым людям удачной службы. Всего за весенний призыв в армию уйдут 155 ребят. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Блатцева. Вести недели. Что творят мужчины? Во Дворец культуры со своим спектаклем прибыл артист театра и кино Сергей Астахов. До представления за кулисами нам удалось пообщаться с артистом и его супругой Викторией Савкеевой. Сергей Астахов 28 мая отметил свой 50-летний юбилей. Но на празднике у него времени нет. Плотный гастрольный график. Родился он в маленьком селе Красный Лиман. Когда он был младенцем, родители военнослужащие перевезли его в поселок Ванино в Хабаровский край. Как рассказал нам артист, к провинциальным городам он относится с теплотой. Сегодня вы что ожидаете от нашей публики? Вот как вы думаете, провинциальный городок, маленький городок, 47 тысяч человек всего лишь? Это огромный город. Огромный? Есть намного меньше, конечно. Я не знаю, что я ожидаю. Я ожидаю, что я бы хотел надеяться на то, что я доставлю им удовольствие, они посмеются, будут радостные, довольные. Мы для этого и приехали. Вот, мы ездим везде, 47 тысяч. Мы были и где всего 5 тысяч живет. Да. Хотя и где и 3 миллиона, и 10 миллионов. Выступаем везде. Поэтому для меня нет никакой разницы. Там, я сам из маленькой деревни родом и жил в маленьком поселке. Поэтому для меня это все абсолютно нормально, естественно. Поэтому разницы никакой нет. Канаш или Москва, по большому счету. Ну, главное, чтобы людям было хорошо. Да. А вот конкретно с этим спектаклем вы уже сколько городов объездили? Это какой по счету? Я не считаю. Может 200, может 300, я не знаю. Да, не так знаю. много? Ну, у нас много городов в стране. И не только в стране, и в Америке были, и в Лондоне, и в Германии только городов 30 мы объездили. И еще 30 объездим. Ну, когда есть время на гастроли, тогда ездим. Ну и деньги зарабатываем всеми, привозим и страны смотрим, страну свою любимую, и с людьми встречаемся. Ну, мне это нравится. Я больше ничего делать не умею. Сергей мечтал пойти по стопам отца, стать военным офицером и поступить в Суворовское училище. Но поступил он на авиационный факультет Политехнического института. Через год учебы он идет в армию. После службы неожиданно для родных Астахов поступает в театральное училище. Вы же могли стать инженером, так ведь и не стали. А почему? Ну, не знаю, так судьба распорядилась. Повела меня по другой дорожке, вот стал актером. И нравится это вот, что ну, пока вы получаете? Да. Ну как, ну люди приходят, свое внимание дарят, встречаешься со зрителями, они там сопереживают, смеются, радуются. Я надеюсь, что где-то я их там заставляю о чем-то задуматься, и этот обмен и мнениями, и энергиями, ну, для меня очень важен, потому что я ощущаю, что я нужен, что я правильным делом занимаюсь. И если кто-то меня благодарит за то, что я делаю, мне, конечно, приятно. В Москву актер переезжает уже в серьезном возрасте. Ему было 30 лет. Известность пришла к нему после съемок в сериалах. В фильмах он мачо, а в жизни, говорит, обычный семьянин. Я считаю, что я не мачо и никогда им не был. Такой образ, который закрепился, потому что я там в каких-то фильмах сыграл персонажей. Какие вы роли больше играете? Вот любите играть? Любимые вот, например? Никакие, какие предлагают. Просто чтобы компания была хорошая, потому что роль это
роль же один не сыграешь там, перед зеркалом. Надо, чтобы режиссер был хороший, чтобы группа была профессиональная, чтобы партнеры были талантливые и адекватные, ну и так далее, так далее, так далее. Должно быть все вместе. Личная жизнь артиста бурно обсуждается в интернете. Но сам Сергей Астахов признается, что в идеале должна быть одна супруга. На протяжении всей жизни как бы третий брак. Это бурно, наверное, бурно. Вообще в идеале было, чтобы была одна жена и все. Ну, так вот, к сожалению. Что со мной было в 18 лет, когда я женился первый раз, и когда мне сейчас за 50, это два разных человека. Приоритеты меняются, жизнь меняется. В конце нашей беседы мы пофилософствовали с ним на тему, как же сделать так, чтобы всегда чувствовать себя счастливым. Что нужно делать для того, чтобы быть счастливым? Даже здесь, в маленьком городе Канаше. Вы знаете, когда я жил в маленьком таком же городке, как ваш Канаш, я был счастлив и счастливый, потому что я не был развращен этой страшной информацией интернета. Я занимался своим домом, благоустройством своей семьи, я не знаю, как угодно это назовите. То есть не хватало никаких звезд с неба. Жил нормальной жизнью. И самое главное, что я верил в то, что все будет как бы хорошо. А когда нам каждый день внушают, что мы плохие, что мы там агрессоры, что мы там ничего не можем, что у нас никогда ничего не получится, мне кажется, надо вообще это выкидывать из головы, не обращать на это внимания, потому что есть огромное количество дел, которыми надо заниматься. Детей растить, рожать, огороды свои выращивать, побольше доверять, наверное, нашей власти, которая все-таки старается, если сравнивать с 2000-ми годами, с 90-ми и где мы сейчас, да, у нас есть огромное количество проблем, которые надо решать, и никуда от них не деться, и не надо их скрывать, но тенденция такова, что надо верить в то, что наша страна хорошая, что у нас огромная культура, которую не надо никуда забывать и девать, и детям своим передавать обязательно. Помнить то, что мы действительно, знаете, как кто-то там заявляет, и победы не было, и не нужна, и парады. Есть же хорошие примеры. Бессмертный полк. Я тоже горжусь, что я могу кто-то мне подарил такую уникальную возможность взять своего дедушку и пройти с ним, и порадоваться за эту победу. Есть много хороших вещей, про которые не надо забывать. И когда мы их будем все собирать в кучу, скапливать, даже в нашем маленьком городе Канаш, да, наверное, это не Москва. Здесь есть, наверное, свои радости, про которые, не надо думать, что счастье только в Питере или в Москве или в каком-нибудь Нью-Йорке. Счастье, оно заключено совершенно в других вещах. Прежде всего, наверное, в любви. Побольше всем любви и к своему городу, и к своей земле, и к своим улицам, и к своим домам, и к своим жителям, чтобы все как-то и посчастливее, может быть, и будем. В Канаш Астахов приехал с актерами Александром Горшковым, Олегом Гербутовым и со своей супругой Викторией Савкеевой. Познакомились мы в 2013 году, в конце 2013 года в октябре, и вместе мы уже где-то 6-й год. В октябре будет 6 лет. Познакомились мы на вечеринке в ночном клубе, он меня увидел, и начали так общаться, и вместе живем, и все хорошо. Насчет... Он не дает мне повода что-то как-то реагировать, он очень примерный, хороший супруг. Он не будет меня расстраивать, и он очень ценит нашу семью, и сделает все для того, чтобы я была спокойна, чтобы мне было комфортно, и... чтобы я чувствовала себя одной единственной. И это так. А есть ли у вас детки? Еще нет? Нет, мы планируем. Еще нет. Планируете? Обязательно. В жизни он... Вообще он хороший семьянин. Очень ласковый, очень добрый, очень позитивный. Я очень много с ним улыбаюсь и смеюсь. Постоянно, можно сказать. Очень редко бывает, если у него нет настроения. У Сережи он так старается чаще всего дарить мне позитив, потому что... он уже больше видел в жизни, у нас есть разница в возрасте, он не хочет, чтобы у меня как-то жизнь прошла в не в ярких красках, так скажем. Все по дому он делает сам, абсолютно строит, пилит, чинит, моет, все, бережет меня
по всем планам. Виктория – учительница начальных классов. В этом году выпустила 4 класс и сейчас помогает актеру в гастролях. Мы подарили чете Астаховых оберег «Чувашскую девушку». Сергей признался, что девушка очень похожа на Викторию и обещал повесить оберег в своем автомобиле. На спектакль «Что творят мужчины» собрался весь Канаш, в том числе Виталий Михайлов со своей супругой. Аплодисментов, оваций и цветов было много. Комедия пришлась по душе. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, Дворец культуры. А на этом наш выпуск завершен. Удачной вам недели. До свидания.